Давайте начнем. Давайте начнем сегодняшнюю нашу школу. Будем молиться сейчас за сегодняшнее богослужение, за слово, что Бог написано в него. Будем молиться за лектора нашего, будем молиться за группопрославление, будем молиться за то, что 스피커 소리가 잘 안 들려요. Плохо слышно. плохо слышно, говорят. Микрофон не говори, все так, говори просто. Ты просто поближе подойди к компьютеру, ничего, нормально. Нет, вы камеру еще ближе поставить. Я на это не поставил, конечно. 지금 우리 함께 다 기도하겠습니다. 이 예배 위해서, 말씀 위해서, 간사 목사님 위해서, 찬양팀 위해서 함께 기도하겠습니다. Дорогой любящий Бог Отец, мы благодарим Тебя за сегодняшнее время, когда Ты собираешь свой народ избранных близких, что Ты нам благословенную школу проповедования. 하나님, 이 전도학교를 지금 축복해 주세요. Благослови сейчас лектора, благослови нашу благословение, благослови всех людей, которые сейчас подключаются со всего мира, чтобы наслаждаться и прославлять имя Твое, Господь. 지금 하나님의 이름을 찬양하고 누릴 수 있도록 모든 들어온 사람들을 축복해 주세요. Благослови также наши действия, наших талантов, которых Ты взращиваешь, чтобы мы действительно могли становиться свидетелями, что Слово Твое живо и действенно. 우리 현장과 렘넌트들을 축복해 주세요. 하나님 말씀이 살아있고 능력이 있는 말씀으로 역사해 주세요. Дай нам сил духовных сейчас, чтобы мы, несмотря ни на что, могли сейчас провести эту школу проповедования в духе истины, руководи нами, дай нам 5 духовных сил и дай нам утверждаться, Господь, что Ты пребываешь вместе с нами. 그래서 우리가 이 사역을 진리와연에 드릴 수 있도록 영적인 힘을 우리한테 내려주세요. 오력으로 역사해 주세요. 하나님이 우리와 함께 계시는다는 것을 확인하게 해주세요. Мы все верим в Твои руки и молимся Тебе именем живого Господа Иисуса Христа. 모든 것을 하나님께 돌리고 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Аминь. 아멘. Теперь давайте все с вами вместе будем горячими сердцами прославлять имя Господа нашего. 지금 다 함께 하나님의 이름을 찬양하겠습니다. Это микрофон не будет, и просто все, он слышен. Давайте все с радостными сердцами будем прославлять нашего Господа. Ты счастья не ищи. 함께 찬양하겠습니다. 나의 곳, 나의 현장. Счастья не ищи, что жаждет тени. Сердце его, что мне говорит, и тем успешу прийти. И будет найти себя теперь сорваю. Все раны, что во мне ты исцели, мотивы все во мне ты измени. Ой, как святый, сойди, сейчас и станет мой среди света. И станет я действительно надежду ты. Кидая крепкие разочарования, ревность горит,
и надеется. Ты кому не будет твоим, и будем мы только видимы. Дай мне что там не достиг, что скорость жизнь. Это Христа спасен все места. Все силы студень. Только Духа Святый ты соедини. Помни вечность. Ты твой светильный свет. Источая из надежды, кидая разочарование, рядом скорее иди надеяться. То место приготовленное рядом свете иди надеяться. Исто захваченный твой светильный светом, Исто отчаяния неси надежду ты, придая вере разочарование. Рядом скорее иди надеяться. Сияние иди надеяться. Рядом скорее иди надеяться. Аллилуйя! Теперь давайте все вместе с вами прочитаем апостольский символ веры. Слышно? Слышно? Давайте все вместе прочитаем апостольский символ веры. 3, 4. 사도 성경으로 우리 신앙을 고백하겠습니다. Верую в Тебя, всемогущий Бог, Отец, Творец Вселенной. Верую в Сына Единородного Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, зачатого Святым Духом и рожденного Девой Марии, казненного Понтием Пилатом и распятого на кресте, до воскресшего на третий день, вознесшегося на небеса и пребывает по правую руку всемогущего Господа. И придет Он свершить суд над живыми и мертвыми. Верую в Святого Духа, верую в великое собрание, общение верующих, прощение грехов, воскрешение тела нашего и вечную жизнь. Аминь. Теперь давайте завершим сегодняшнее прославление хвалой Слова Господа. 찬양하겠습니다. 주의 말씀은 Слово Господа я искренне, сердцем всем, Бог сейчас сойдет на меня, Господь. Я молю, помогите, Господа, я сила,
И только твои я поборол все спаси. Отпусти своего имени. Ты все свои за твоим словом косты твои всем, что обещал. Помоги идти. Помогу Господа. Я сила. Сила моя, что спасает сердце словом твоим. Только твоим я в этом мире, что порой все страсти я выйду в этом мире, что порой все страсти. А теперь перед началом слушания слова представительская молитва помолится пастор Андрей. Андрей 목사님이 대표 기도를 드리겠습니다. Давайте помолимся, будем молиться за именно школу проповедования. 기도하겠습니다. 전도학교 위해서 기도하겠습니다. Чтобы Бог активно использовал именно такую школу проповедования. 하나님이 이 전도학교를 사용할 수 있도록 기도하겠습니다. Чтобы через школу именно ученики, Богом активно использованные, получили 300% подготовки. 이 전도학교 통해서 우리 학생들이 300% 준비할 수 있도록 기도하겠습니다. Давайте будем за это искренне молиться, будем молиться за лектора, будем молиться за пастора, который сегодня будет давать слово, чтобы слово было в духе и истине. 오늘 말씀을 선포할 간사 목사님 위해서 기도하고 이 말씀을 우리가 영과 진리에 받을 수 있도록 기도하겠습니다. Чтобы мы сконцентрировались только на послании. 우리가 이 메시지에 집중할 수 있도록 기도하겠습니다. И выйдя на места действия, были свидетелями, что Слово Божье живо и действенно. 하나님의 말씀에 살아계시고 능력이 있다는 증인으로 현재 나갈 수 있도록 축복해 주세요. Давайте все вместе помолимся. 다 함께 기도하겠습니다. Любящий Бог Отец, мы благодарим Тебя. 사랑하는 하나님 감사를 드립니다. Благодарим Тебя за такую прекрасную возможность, когда мы можем не просто находиться, а принимать активное участие в служении школы проповедования. 우리가 전도학교에 참석하는 거 아니고 이렇게
사회할 수 있도록 허락해 주셔서 감사를 드립니다. И сделай так, чтобы воспитанники школы проповедования евангелизировали все 237 стран и 5000 племен. 모든 참석하는 사람들이 237개와 5천 전적을 살릴 수 있도록 축복해 주세요. Также особенно благослови пастора Ким Дион, который сегодня будет давать слово. 오늘 말씀을 선포할 김지원 목사님을 축복해 주세요. Сделай так, чтобы через сегодняшнее слово мы еще глубже пустили корни в совершенное Евангелие. 이 말씀 통해서 완전한 복음에 우리가 깊이 뿌리를 내릴 수 있도록 축복해 주세요. Благослови также особенно нашего переводчика. 번역자를 축복해 주세요. Сделай так, чтобы перевод был тоже в духе и истине. 이 번역이 진리와 연애 할 수 있도록 축복해 주세요. Чтобы народ избранный и призванный, который сегодня принимает участие на школе проповедования, получил самую совершенную благодать. 하나님의 택한 백성들이 제일 완전한 은혜를 받을 수 있도록 축복해 주세요. Все, Господь, веряем в Твои руки. 모든 것을 하나님 손에 맡기고 И молимся Тебе, Господь, с любовью и благодарностью, 사랑과 감사함으로 верой и надеждой. 믿음과 소망으로 Во имя живого Господа Иисуса Христа. 예수 그리스도 이름으로 Аминь. 기도를 드렸습니다. 아멘. Давайте все откроем 2 Тимофея. Читай, Кирилл. 하나님 말씀 디모데후서 2장 2절. Давайте сейчас откроем с вами 2 Тимофея, 2 глава, 2 стих, и все вместе прочитаем. 함께 합독하도록 하겠습니다. «И что слышал от меня при многих свидетелях, то передай верным людям, которые были бы способны и других научить». А теперь давайте все вместе поприветствуем пастора-лектора Ким Дион и будем наслаждаться сегодняшним словом. 김지원 목사님이 말씀을 선포하겠습니다. 오늘 받은 말씀으로 다 함께 누리도록 하겠습니다. 네, 사회를 봐주시고 또 기도를 해주셔서 감사합니다. Благодарю за то, что ведете сегодня школу проповедования, за то, что помолились. 네, 오늘 시공간을 초월한 보좌의 역사가 임하기를 바랍니다. Я желаю, чтобы сегодня сошло действие престола, которое превосходит время и пространство. 어제와 오늘 이틀에 걸쳐서 한국에서도 1박 2일 훈련을 했습니다. Вчера и сегодня у нас также было обучение в Корее на протяжении 2 дней. 제가 있는 광주에서 진행이 되었고요. 숙소가 없어서 중직자들의 집으로 들어가서 팀을 наnuо서 중직자들의 집으로 들어가서 숙박을 했습니다. Там, получается, вообще само обучение проходило в городе Кванчжу, это где живет сама пастор Ким Дион, и так как не было места для ночлега, поэтому лидеры простых верующих предоставили места для ночлега, поделились группами и ночевали вот в домах лидеров простых верующих. 알마티에서 집중훈련했을 때 참석하신 분들은 아시겠지만 교사와 렘넌트들이 팀을 이루어서 그날 밤에 상담을 하게 했습니다. И вот все, кто принимал участие в сосредоточенном обучении в Казахстане, то знают, что вечером мы собирались, значит, группами, учителя и ученики, и проводили консультацию. 광주에서는 제가 이 상담지를 이미 한 달 전에 나눠줬기 때문에 각 교회에서 다 해봤다고 했습니다. Получается, в Кванчжу эти консультационные дневники мы за месяц заранее раздали, и поэтому они уже тоже пришли, уже все это сделав. 한 번 해봤음에도 불구하고 이번에 다시 이 상담지를 가지고 다시 하니까
지난번에 몰랐던 것이 깨달아졌다는 교사들이 있었습니다. И также вот были учителя, которые, несмотря на то, что это заранее все уже применяли, в этот раз обратно также провели консультации и сказали, что было то, что они поняли, то, что не понимали до этого. 아이들이 지금 어떤 상태이며 내가 아이들에게 무엇을 전달해야 될 것인가 이 흐름이 보여졌다고 합니다. И также учителя говорили, что они начали видеть, в каком состоянии находятся дети, что нужно им передать, в каком направлении двигаться. 우리는 때로는 아이들의 상태를 보기보다는 내가 어떤 말을 전해야 돼 여기에 너무 집중할 때가 있습니다. А бывают такие моменты, когда мы, прежде чем смотреть на состояние ребенка, больше сосредоточены на том, что мы должны передать этим детям, какое слово сказать им. 아이들에게 메시지를 잘 전하는 것도 중요하지만 더 중요한 건 아이들이 메시지를 받아들일 수 있어야 합니다. Конечно, важно передать послание детям, но еще важнее, чтобы дети могли услышать это послание. 제가 하고 싶은 말은 렘넌트 사역을 진짜로 해야 된다는 겁니다. То, что я хочу сказать через все это, что служение ремнантов мы должны проводить по-настоящему. 대부분의 아이들이 말씀을 제대로 듣지를 못합니다. Большинство детей, они не слушают слово надлежащим образом. 이렇게 상담지를 함께 상담을 해본 교사들은 보통 깜짝 놀랍니다. И вот даже учителя, которые вот проводили консультации с детьми, они сами даже удивлялись. 예배를 잘 드리고 있는 아이인 줄 알았는데 상담을 해보니까 이 아이가 가지고 있는 신앙이 아무것도 없다는 걸 발견하는 거죠. И что выявили учителя? Что, казалось, эти дети очень прилежно, хорошо преподносят богослужение, но на самом деле их вера, их жизнь не находится в вере. 엄마가 교회를 다니니까 나도 교회를 다녀야 돼. 이거밖에 없는 아이들이 많습니다. И было очень много детей, которые говорили, что мама ходит в церковь, и я тоже должен ходить в церковь. 아이들이 말씀이 들려지지 않으니까 당연히 기도도 안 됩니다. И потому что дети не слышат слова, естественно, что они и не могут молиться. 전도를 하고 싶다는 생각은 하지만 왜 전도해야 되는가 이유도 확실하지가 않습니다. Также они думают о проповедовании, но на самом деле они не знают причину, вообще зачем идти на проповедование. 그래서 우리는 렘넌트와 1대1로 깊은 대화를 해야 합니다. Поэтому мы с ремнантами должны один на один проводить такое глубокое общение. 이 상담지는 그 도구일 뿐입니다. И вот этот консультационный дневник – это всего лишь как бы орудие для этого общения. 우리가 학원 보고마 PPT를 보면 맨 마지막에 이 화면이 나옵니다. Если вы посмотрите послание для евангелизации учебных заведений, то в самом конце есть такой слайд. 묵상이라는 말은 히브리어로 하가라는 단어입니다. А вот если посмотреть на слово «размышление» на еврейском языке, оно означает «хагар». 하가는 소리를 내서 말한다는 뜻이에요. А что это означает? Что говорить вслух. 아버지와 할아버지가 성경 구절을 계속 소리 내서 말하는 걸 아이가 듣는 겁니다. Вот поэтому, вот, например, отец или дедушка, когда что-то говорят вслух, то ребенок это слышит. 자기가 들은 대로 또 소리 내서 자기가 말합니다. 그걸 하가라고 합니다. И вот это слово «размышление» на еврейском языке «хага» означает, что ребенок, вообще человек, да, услышал и эти слова произнес своим языком, ртом. 그 하가를 묵상이라고 합니다. Вот это означает размышление. 묵상은 어린이가 소리를 내서 말을 해야 돼요. То есть что это означает? Что маленькие дети, когда размышляют, они должны произносить это вслух. 하나님의 말씀을 잘 듣는 데서 끝나는 게 아니고 말씀에 대해서 생각을 하고
내 생각을 말을 해야 됩니다. Нельзя останавливаться только на том, что ребенок послушал слово. Нужно помочь ему, чтобы он подумал об этом и чтобы он произнес это своим ртом. 사람은 어머니의 뱃속에 있을 때부터 청각은 열린다고 해요. И вот как говорят, что когда ребенок еще находится в утробе матери, вот тогда уже у него появляется слух. 사람이 죽을 때도 가장 마지막 순간까지 청각은 열려 있다고 해요. И также говорят, что вот в последние минуты жизни человека у него также открыт слух. 그만큼 귀에 무엇이 들리느냐가 영적 상태를 좌우하는 겁니다. То есть это говорит о том, что духовное состояние человека зависит от того, что он слышит своими ушами. 그런데 그 어떤 소리보다 나 자신의 입에서 나오는 그 소리가 내 귀에 들렸을 때 각인이 돼요. Но чем слышать от кого-то слова, надо услышать то, что сам говоришь. То есть вот то, что ты сказал, это должно услышаться тобой уже, и тогда это запечатлеется. 우리 아이의 입에서 하나님의 말씀을 생각하고 우리 아이의 입에서 하나님의 말씀에 대해서 말이 나올 수 있다면 그것이 우리 아이들에게 각인이 되고 영적 상태가 되는 겁니다. И поэтому вот если у ребенка есть какие-то мысли, и если это он выражает своим ртом, то все это запечатлевается в нем, и от этого зависит его духовное состояние. 말씀을 듣고 나서 그것이 나에게 정리가 되지 않고 내 입으로 그 말이 나오지 않는다면 그 말씀은 거의 각인이 되지 않는다고 봐야 됩니다. И можно сказать, что если услышанное слово мы не упорядочим в себе, если мы не сможем передать, выразить его своим ртом, тогда оно не запечатлеется в нас. 그리고 말씀을 들으면 나의 마음과 생각이 바뀌어야 합니다. Слушая слово, мы должны чувствовать, что наши мысли, сердце меняются. 살아계신 하나님이 나에게 말씀을 주셨다면 그 말씀 듣는 순간에 작은 거 하나라도 나 자신이 달라져야 돼요. И поэтому, если действительно вот живой Бог дает мне слово, то пусть это будет маленькое слово, но должно произойти изменение. 바로 그것을 크리스찬이라고 합니다. Поэтому таких людей называют христианами. 교회를 다닌다고 크리스찬이 아니고 하나님의 말씀이 들려지고 그 말씀으로 작은 거라도 바뀌어지는 것이 크리스찬이에요. А христианин – это не тот, который просто ходит в церковь, это тот человек, который слышит Божье Слово и который меняется хотя бы в маленьком. 그런데 우리가 아이들을 조그만 아주 어렸을 때부터 대학생 될 때까지 열심히 가르쳤는데 대학생이 되어서 물어보니까 이 아이가 한 번도 나의 하나님을 만난 적이 없다면 크리스찬이 아니라면 도대체 우리는 뭘 한 걸까요? А вот представьте, если наш ребенок с самого детства до студенческой жизни ходит в церковь, и он говорит, что ни разу не встретился с живым Богом, тогда вообще чем мы занимаемся? 제가 아까 아이들에게 상담지를 가지고 상담을 하세요. 아이들과 말씀 포럼을 하세요. 이렇게 자꾸 권하는 이유는 아이들이 진짜로 하나님을 믿는 사람이 돼야 되기 때문이에요. До этого я говорила про консультации, говорила о том, что нужно делиться форумом. А почему я ставлю на это акцент? Потому что дети, они должны иметь веру в Бога. 많은 렘넌트들이 말씀을 들어도 또 말씀을 듣고 깨달아도 그걸 가지고 기도가 안 되고 있습니다. Есть много детей, которые слушают Божье Слово, понимают его, но у них не получается молитва. 하나님의 모든 응답과 모든 능력은 기도를 통해서 오는데 그것을 체험을 하지를 못하는 거죠. Ответы, Божья сила приходит все через молитву, но дети не могут этого испытать. 우리는 777 기도를 가르치고 있는데 이 777 기도는 굉장히 수준 높은 기도입니다. Мы учим детей молитве 777, и это молитва высокого уровня. 그런데 아직 물속에 발도 담가보지 못하고 있는데
저 수영 선수가 되라고 말할 수는 없는 거예요. И вот если ребенок, он даже свои ноги не намочил в воде, мы же не можем ему вообще говорить, чтобы он стал спортсменом именно по плаванию. 기도도 기초부터 하나씩 할 수 있게 도와줘야 됩니다. И то же самое касается молитвы. Мы должны помочь детям, чтобы они начали с основы. 내용이 훌륭하지 않아도 되니까 단 한 문장이라도 스스로 기도문을 만들 수 있어야 돼요. И пусть содержание не будет там каким-то великим, но нужно помочь детям, чтобы они могли помолиться хотя бы одним предложением. 우리 랩런트들이 난 이렇게 기도할게요. 이게 내 기도 제목이에요. 이런 말은 잘 하지만 실제로 기도가 안 되고 있어요. Вот наши дети, они тоже говорят, что я молюсь, вот тема моей молитвы такая, но если посмотреть в реальности, у них вообще не получается молитва. 단 한 번이라도 내 목소리가 내 귀에 들리게 소리내서 기도를 시작하게 도와줘야 됩니다. И поэтому мы должны помочь детям, чтобы они хотя бы раз могли помолиться вслух, и чтобы эту молитву они услышали своими ушами. 소리내서 기도하기 위해서는 기도문을 만들 수 있어야 돼요. И вот чтобы молиться вслух, конечно, они должны составлять содержание молитвы. 아이의 입에서 소리내서 기도했을 때 그것이 아이의 뇌에 각인이 되고 그 아이의 영적 상태를 좌우하는 겁니다. И когда вот ребенок молится вслух и сам это слышит, тогда это запечатлевается в его мозгу, и от этого зависит его духовное состояние. 그래서 이번에 광주에서 집중훈련을 할 때는 밤에 찬양 기도회를 했습니다. И вот в этот раз во время сосредоточенного обучения в Кванджу вечером у нас было собрание молитвы в прославлении. 아이들과 함께 즐겁게 찬양하다가 또 어른들, 중직자들이 옆에 와서 아이들 한 명 한 명 머리에 손을 올리고 기도해 줬습니다. Получается, мы с детьми сначала все вместе весело прославили Бога, а потом лидеры простых верующих пришли, возложили руки на каждого из детей и помолились вслух. 말씀이 들려져야 기도가 되어지는데 말씀이 들려지지도 않고 기도도 한 번도 안 해보고 교회만 다녔다면 이 아이들이 어떻게 하나님 자녀라고 할 수 있겠습니까? А вот если ребенок не услышал слова, если он не помолился, если он даже не попробовал помолиться, как мы можем сказать, что он Божье чадо? 오늘 렘넌트 리더를 길러야 하는 이유라고 했습니다. А сегодня мы будем говорить о причине взращивания ремнантов-лидеров. 교회에 오늘 금방 온 아이에게도 구원의 길을 가르치고 교회를 5년을 다닌 아이에게도 구원의 길을 가르치고 교회를 10년을 다녀도 구원의 길만 가르치고 있으면 어떡합니까? Как вы думаете, вот что произойдет, если вы будете учить пути спасения ребенка, который только что пришел, или ребенка, который уже ходит в церковь на протяжении 5 лет, или на протяжении 10 лет? 저는 실제로 그런 경우를 많이 봅니다. В реальности 아주 재미있게 그림으로 인형극으로 이렇게 구원의 길을 탁 전했는데 그 다음에 할 것이 없는 거예요. Вот я сама тоже это замечаю, что, конечно, передают путь спасения как-то весело, интересно, показывают какие-то кукольные представления, но это ненадолго. 지금 이 전도학교에 와 있는 분들은 중앙아시아와 러시아에서도 리더인 분들이 이 자리에 모인 겁니다. И вот сейчас в школе проповедования из Центральной Азии, из России подключились лидеры. 렘넌트 사역에도 리더를 따로 키워야 합니다. В служении ремнантов лидеров нужно взращивать отдельно. 왜냐하면 지금 이 세상이 네피림이 장악하고 있기 때문이에요. Почему? Потому что этот мир завоевали исполины. 힘 있는 자, 권세 있는 자, 유명한 자들을 사단이 다 장악하고 이 세상을 좌지우지 움직이고 있어요. Вот сатана, он сейчас завоевал людей, имеющих силу, власть, знаменитых людей, и через этих людей управляет миром. 렘넌트조차도 세상의 문화와 세상의 것에 끌려다니잖아요.
И даже ремнанты сейчас находятся под властью мирской культуры. 교회는 따분하고 재미가 없는데 세상의 것은 너무 좋아 보여요. Дети думают, что им неинтересно в церкви, а вот мир кажется таким интересным. 마치 창세기 3장에서 마귀가 네가 이 선악과를 먹으면 하나님같이 된다 했을 때 아 그렇구나 하면서 따라가는 거하고 똑같아요. То же самое, вот как событие в Бытие 3 главы, когда сатана сказал, что съешь плоды с дерева познания добра и зла, и будешь как Бог. И тогда человек увидел это, обрадовался. 창세기 3장 6절에 보면요. 하와가 선악과를 보니까 먹음직하고 보암직하고 탐스럽다고 했어요. 그게 마귀에 의해서 혼미해져 버리는 겁니다. И последовал за сатаной. И что в Библии говорится, что Ева увидела эти плоды, и они казались такими вожделенными, приятными для глаз. И получается, что она как бы поддалась влиянию сатаны. 그렇게 마귀의 유혹에 넘어가서 선악과를 따먹어서 이 온 인류가 재앙을 당하고 있는 것처럼 지금 또 많은 렘넌트들이 세상의 문화를 따라가고 있지만 그 결과는 행복도 아니고요. 행복도 아니고 보람도 없습니다. И вот съела плоды с этого дерева познания добра и зла и согрешили. И то же самое ремнанты. Они сейчас восхищаются мирской культурой, но от этого нет никакой пользы. 지금 그래서 정신병, 우울증, 중독, 자살 이런 것이 세상에 가득한 거예요. И поэтому мир сейчас полон психическими заболеваниями, депрессиями, зависимостями. Люди заканчивают жизнь самоубийствами. 우리가 렘넌트들에게 너는 세계복음화의 주인공이야 하고 가르치지만 사실상 렘넌트들은 세상에서 승리할 수 있는 힘이 없습니다. Мы детей учим тому, что они являются главными героями всемирной евангелизации. Но на самом деле у наших детей вообще нет силы для этого. 한 번도 나에게 주시는 하나님의 말씀을 체험도 해본 적이 없고 한 번도 제대로 기도도 해본 적이 없는데 항상 그냥 교회 가면은 그냥 맨날 똑같은 메시지 듣고 그러고 있다가 집에 돌아오는데 무슨 힘이 있어서 세상을 이기겠습니까? А вот наши дети, они даже не испытали то слово, которое Бог даровал им. Они не молились. И вот каждый день просто ходят в церковь, и им кажется, что все то же самое повторяется. И поэтому как у них вообще появится сила для преодоления этого мира? 하나님께서 이 시대에 우리에게 주신 답이 디모데후서 2장 2절이에요. Ответ, который Бог дал нам в этой эпохе, это 2 Тимофея 2:2. 우리는 한 사람의 제자를 세워야 합니다. Мы должны поставить хотя бы одного ученика. 바울 같은 한 사람의 제자를 세워야 합니다. Надо, подобно Павлу, поставить хотя бы одного ученика. 한 사람의 제자가 많은 사람을 살리는 전도 운동이 일어날 수 있습니다. И один ученик, он может начать движение проповедования, которое спасет многих людей. 그래서 아이들에게 애들이 뭐가 뭘 알아 하고 내버려 두지 마시고요. 진짜로 점검하고 진짜로 함께 기도하면서 도와줘야 됩니다. И поэтому не нужно оставлять детей как бы без присмотра, но нужно тщательно проверить, нужно вместе молиться. 그래서 저는 아이들에게 학원 복음화 메시지를 전하자고 모든 사람에게 권하고 있습니다. И поэтому всем людям я говорю, чтобы обязательно передавали послания для евангелизации учебных заведений. 실제로 현장에서는요, 아이를 영접시키고 구원의 길을 전하고 나면 그 다음에 뭘 해야 될지 모르겠다고 합니다. На самом деле многие люди, которые находятся на местах действия, они не знают, что делать после того, как ребенок примет, и после того, как они ему расскажут путь спасения. 그렇게 방치하는 사이에 아이들은 세상의 문화, 네피림 문화 속으로 빼앗겨 버리는 겁니다. И поскольку дети оставлены без присмотра, поэтому вот эта культура исполинов отнимает наших детей. 학원 복음화는 하나님께서 렘넌트들에게 주시는 메시지입니다. 우리는 이것을 전달해야 합니다. А послание для евангелизации учебных заведений – это послание, которое Бог дает нашим ремнантам, и поэтому мы обязательно должны передавать эти послания детям.
보시다시피 9월에는 바울을 주제로 해서 메시지가 나오고 있습니다. И вы уже, наверное, видели, что вот послание для евангелизации учебных заведений за сентябрь сосредоточены на Павле. 살아 역사하시는 말씀의 흐름인 줄을 알고 우리가 바울 같은 제자를 기르게 해달라는 기도 제목으로 전달해 주시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы также находились в течение живого действующего слова, чтобы вы могли воспитывать таких учеников, как Павел. 네, 9월의 서론은 먼저 가질 것, 먼저 볼 것, 미리 준비할 것 이렇게 세 개로 서론이 돼 있습니다. А вот в сентябре в введении говорится о том, что мы должны обрести в первую очередь, что мы должны увидеть и что мы должны подготовить ради будущего. 우리가 렘넌트들에게 237 나라를 살릴 주인공, 세계 복음화의 주인공 이렇게 말하지만 실제로 렘넌트들은 힘이 없어요. Мы всегда детям говорим, что они являются героями, которые спасут 237 стран, что они являются героями всемирной евангелизации, но на самом деле у них нет никакой силы. 세상을 살리거나 세상을 이기기는커녕 세상을 따라가지도 못하고 있는 상황입니다. А дети сейчас находятся в таком состоянии, что не то чтобы спасти или победить этот мир, они вообще не могут даже как преодолеть этот мир. 우리 렘넌트들이 공부도 해야 되고 여러 가지 기능도 익혀야 되지만 가장 먼저 가져야 될 것은 기도의 힘이에요. Наоборот, находятся под управлением мира. И вот поэтому, чтобы дети обрели вот талант, прежде всего у них должна появиться сила молитвы. 마가다락방 성도들은 아무것도 가진 것이 없고 연약한 사람들이었지만 기도의 힘이 있을 때 예루살렘 전체를 바꾸어 버렸어요. А вот верующие ранней церкви, они не имели никакой силы, они были слабые, но у них была сила молитвы, и поэтому они смогли изменить Иерусалим. 어떻게 하면 우리 아이들이 기도할 수 있을까요? А как мы можем помочь нашим детям научиться молиться? 어떻게 하면 우리 아이들이 살아계신 하나님을 만날 수 있을까요? А что мы можем сделать для того, чтобы наши дети встретились с живым Богом? 우리는 이것을 힘을 다해서 방법을 찾고 연구하고 실천해야 합니다. Поэтому мы должны объединиться силами, мы должны выявить метод и должны применить это. 지난 알마티에서 한 집중훈련에서 교사들이 300% 준비해야 된다고 했습니다. Когда было сосредоточенное обучение в Алматы, мы говорили о том, что сами учителя также должны подготовиться на 300%. 여러분이 스스로 기도하면서 어떻게 하면 우리 렘넌트들이 하나님을 만날 수 있을까? 그 방법을 찾으시고 실천하시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы сами в молитве могли помолиться за то, как помочь детям, чтобы они могли встретиться с Богом, чтобы могли это применить. 우리 렘넌트들이 어렸을 때 먼저 봐야 됩니다. И есть то, что наши ремнанты должны увидеть в первую очередь с детства. 기도하면서 하나님이 주신 능력으로 작품을 남긴 증인들이 대체 누구인가? 이 증인들을 볼 수 있어야 합니다. Вот наши дети, они должны увидеть таких свидетелей, вот, которые оставили после себя шедевры, когда они молились, когда обретали силу от Бога. 일단 저는 링컨 대통령과 작곡가 핸델을 골랐습니다. Вот прежде всего я как бы выбрала две такие личности, это президент Линкольн и композитор Гендель. 그런데 여러분들의 나라에서는 어떤 사람들이 유명한지 제가 알 수가 없어요. Я, конечно, не знаю, какие люди великие, знаменитые есть в ваших странах. 그러니까 여러분들이 스스로 찾으세요. 하나님의 능력으로 기도하면서 성공한 사람들, 작품을 만든 증인들을 스스로 찾으세요. Поэтому я желаю, чтобы вы каждый сам могли найти таких людей, которые через молитву и силу от Бога смогли стать успешными людьми и оставили после себя шедевры. 그리고 그 사람들을 우리 렘넌트들한테 소개하면서 증인으로 볼 수 있게 해주는 겁니다.
Расскажите о этих выдающихся людях, ремнантам, чтобы они могли как увидеть этих свидетелей. 세 번째로 우리 렘넌트들은 달란트를 미리 준비해야 합니다. И вот третье, это то, что наши ремнанты, они заранее должны подготовить свой талант. 여러분, 제일 중요한 거는 나 자신이에요. А самое важное, это я сам. 결국 내가 기도 응답 받아야 되고 내가 세상에서 성공해서 세상을 살리는 엘리트가 돼야 됩니다. В конечном результате я должен получить ответ, я должен стать успешным, я должен стать элитой, которая спасет этот мир. 가난하다고 해서 뭐 잘못된 건 아니지만 우리 렘넌트들은 빛의 경제력을 누리고 세상을 살리는 서밋이 되는 게 하나님 뜻이에요. Конечно, если человек бедный, то нельзя говорить, что он в чем-то ошибается, что это он виноват. Но наши ремнанты должны стать духовными саммитами, которые экономикой света будут спасать мир. 하나님은 우리 렘넌트들이 세상에서 성공할 수 있도록 분명히 달란트를 주셨어요. И вот Бог для этого непременно каждому ремнанту дал талант. 아까 나 자신이 제일 중요하다고 한 것처럼 하나님이 나에게 주신 나만의 달란트를 찾아야 합니다. И до этого я уже сказала, что я сам важный человек, и поэтому каждый должен найти свой талант. 우리 선생님들은 렘넌트들에게 하나님이 나에게 달란트를 주신 이유가 무엇인가 그걸 잘 가르쳐 주시기 바래요. Поэтому я желаю, чтобы все учителя могли научить ремнантов, чтобы они могли понимать, для чего Бог дал им их талант. 네가 돈 많이 벌고 부자가 되라고 달란트를 준 것이 아니고 세계 복음화를 위해서 너에게 달란트를 주시고 빛의 경제력을 주신다. 이걸 확실하게 알려주셔야 돼요. И также вы должны научить детей, чтобы они запомнили, что они имеют талант не для того, чтобы зарабатывать деньги, стать богатыми людьми, но то, что Бог дал им талант ради всемирной евангелизации, чтобы могли управлять этой экономикой света. 가장 중요한 건 기도의 힘을 먼저 가져야 합니다. Самое важное это обрести силу молитвы. 먼저 영적 서밋이 돼야 됩니다. Прежде всего нужно стать духовными саммитами. 자, 1과 바울의 인도의 주 내용은 성령 인도에 대한 겁니다. А вот в первом уроке говорилось о водительстве Павла. 우리 렘넌트들에게 꼭 전달해야 될 핵심 내용은 성령 인도를 받으면 아무도 막을 수가 없다는 겁니다. Самое основное содержание, которое мы должны передать нашим ремнантам, это то, что если они будут получать водительство Святого Духа, то никто их не сможет остановить. 그러면 어떻게 해야 성령 인도를 받을 수 있을까요? А тогда что нужно делать для того, чтобы получать водительство Святого Духа? 거기에 대한 답을 스스로 찾게 하는 것이 일과입니다. А вот именно в первом уроке нужно помочь детям, чтобы они самостоятельно нашли ответ на этот вопрос. 하나님께서 렘넌트에게 주시는 첫 번째 성령 인도는 그리스도에 대해서 정확한 답을 내는 거예요. Первое водительство Святого Духа, которое дано ремнантам, это то, что они должны выявить, что ответ это только Христос. 바울은 많은 것을 가지고 있었지만 마음속에 있는 갈급함과 우울함은 해결이 안 됐습니다. Павел имел многое, но он не мог решить проблему жажды, конфликтов, которые были в его сердце. 아무리 교회를 열심히 다녀도 그리스도를 깨닫지 못하면 항상 마음속은 공허한 거예요. Поэтому, как бы мы ни ходили усердно в церковь, если мы не уразумеем Христа, тогда в сердце будет постоянно пустота. 바울이 다메섹에서 그리스도를 만났을 때에 내 인생의 모든 문제에 완전한 답을 깨달은 겁니다. Вот когда Павел встретился с Господом в Дамаске, тогда он понял, в чем заключается проблема всей его жизни. 그래서 빌립보서 3장에
그리스도 외에 다른 것들은 다 배설물과 같아라고 고백을 했어요. И поэтому в Филиппийцам 3 главе он исповедовал, что все является ссором. 오직 кристо에 대한 답을 가지는 것이 첫 번째 성령인도입니다. А он получил ответ только Христос. Это первое водительство Святым Духом. 혹시 내 주변에도 겉으로는 뭐든지 잘하는 것 같고 자신만만해 보이지만 사실은 마음속이 공허한 사람들이 있을 수 있어요. Возможно, даже в вашем окружении есть такие люди, которые внешне кажется, что во всем преуспевают, а внутренне опустошены. 정말로 오직 그리스도의 답을 찾지 못하면 그 무엇으로도 이 마음의 공허함은 채울 수가 없습니다. И поэтому, если мы не выявим ответ только Христос, тогда мы ничем не сможем заполнить эту пустоту нашего сердца. 참된 만족과 참된 평안은 오직 그리스도 안에만 있습니다. Потому что полнота и мир есть только во Христе. 우리 렘넌트들이 여기에 대해서 정확하게 답을 가져야 됩니다. И поэтому ремнанты относительно этого должны иметь конкретный ответ. 그런데 그리스도를 영접한다고 그게 되는 게 아니죠. Но не заканчивается все только на принятии Христа. 사도행전 11장 25절 26절에 보면요. 이 바울에 의해서 하나님의 말씀을 계속 배워 나가면서 비로소 그리스도인이 되었다라고 나와 있습니다. Посмотрите, вот Деяния 11, 25, 26, говорится, что Павел, он постоянно изучал Слово, и дальше вот говорится, что впервые ученики в Антиохии стали называться христианами. 우리는 예수님 영접하면 그리스도인이라고 하는데 사도행전에는 그렇게 안 돼 있어요. Вот мы говорим, что когда мы принимаем Христа в свое сердце, мы становимся христианами, но в книге Деяния не говорится об этом. 그리스도를 영접해도 여전히 내 안에는 창세기 3장에 그 각인 뿌리 체질이 남아 있거든요. Несмотря на то, что мы принимаем Христа в свое сердце, в наших сердцах по-прежнему остается запечатленное, укорененное Бытие 3 глава. 그래서 하나님은 구원받은 하나님의 자녀를 훈련을 시키십니다. И поэтому Бог проводит обучение чад Божьих, которые получили спасение. 모세가 광야에서 40년을 훈련받고 요셉이 노예살이, 감옥살이 했던 것처럼 모든 하나님의 자녀에게는 훈련의 시간표를 주십니다. То есть Бог, Он всегда дает такое время обучения, например, как Моисею, это 40 лет в пустыне, или в жизни Иосифа, когда он находился в рабстве и в темнице. 왜 나는 응답이 없을까? 왜 나는 문제가 자꾸 생기지? 하나님이 지금 나를 훈련 시간표 속에 넣은 거예요. Почему у меня нет ответов? Почему у меня постоянно появляются проблемы? Это означает, что мы сейчас находимся в расписании обучения, которое проводит Бог. 사도행전 13장에 보면 안디옥 교회 사람들은 완벽한 성령 인도를 받았습니다. Посмотрите Деяния 13 главу. Здесь говорится о том, что верующие в Антиохии получали совершенное водительство Святого Духа. 금식하며 기도함으로써 완벽한 성령 인도를 받았어요. Они молились постом и получали совершенное водительство Святого Духа. 그러면 성령 인도 받으려면 어떻게 해야 될까요? 기도입니다. Чтобы получать водительство Святого Духа, что мы должны делать? Мы должны молиться. 먼저 기도의 힘이 있어야 성령 인도가 시작되는 거죠. Прежде всего у нас должна появиться сила молитвы, и тогда мы начнем получать водительство Святого Духа. 이과는 바울의 사역입니다. Во втором уроке говорится о служении Павла. 사도행전 13장 5절에서 12절에는 아주 재미있는 사건이 벌어져요. Деяния 13, 5, 12, здесь описывается очень интересное событие. 여러분 성경을 읽으시고 이 내용을 잘 파악하시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы читали Библию и чтобы вы внимательно рассматривали содержание. 렘넌트를 기르려면은 나 자신이 300% 준비해야 되는데 그 중에 중요한 게 성경을 읽어야 돼요.
Мы должны взращивать ремнантов, и поэтому мы сами прежде всего должны подготовиться на 300%. И к этому, во-первых, относится чтение Библии. 바울이 명령했을 때 이 마귀 사탄이 완전히 도망가 버립니다. Когда Павел повелел, тогда дьявол отступил. 지금 또 우리 랩런트들이 예수 이름으로 기도하면 흑암은 무너지게 되어 있습니다. И также сейчас ремнанты, когда молятся во имя Иисуса Христа, тогда тьма отступает. 그래서 이과에서는 성령이 역사하시면 흑암을 이길 수 있어요. 이것이 핵심 포인트입니다. И поэтому во втором уроке самое основное ядро – это то, что когда действует Святой Дух, тогда можно победить тьму. 바울에게 주셨던 그 권세는 지금 우리에게도 주셨고 어린 랩런트에게도 똑같이 주셨습니다. А власть, которая была дана Павлу, сейчас также дана и нам, и также дана маленьким ремнантам. 여러분, 제가 아까 자기의 입에서 나오는 것이 귀에 들렸을 때 가장 각인이 잘 된다고 했죠. До этого я уже говорила, что то, что мы говорим своим ртом и слышим это запечатлевается в нас. 그래서 우리 아이들에게 직접 이걸 설명할 수 있는 그런 기회를 주세요. Поэтому я желаю, чтобы вы детям дали такую возможность, чтобы они сами могли все это сделать. 물론 완전하게 잘 할 수는 없겠지만 자꾸 해볼 수 있는 기회를 주세요. Конечно, сразу совершенным образом они этого не смогут сделать, но я желаю, чтобы почаще вы давали им такой шанс, такую возможность, чтобы они пробовали это делать. 자기가 다른 친구들에게 이 말씀을 전하는 경험을 하고 나면요, 그건 평생 잊어버리지 않습니다. И поэтому вот если ремнанты, они смогут рассказать какое-то там событие, например, из Библии своим друзьям, то они об этом потом не забудут до конца жизни. 미리 다음 주에는 네가 한번 해보는 거야. 우리 한 주간 동안 나하고 같이 잘 준비해서 다음 주에는 네가 한번 앞에 나와서 발표해봐. 이렇게 하시면 됩니다. Поэтому вот попробуйте, да, например, на этой неделе ребенку сказать, на следующей неделе попробуй ты рассказать, давай будем все вместе готовиться. Дайте ребенку возможность, чтобы он хоть раз сделал такую презентацию. 네. 9월의 결론은 랩런트에게 세상 살릴 힘을 주셨다는 겁니다. В заключение, в послании для евангелизации для учебных заведений в сентябре говорится о том, что ремнантам дана сила для спасения мира. 하나님은 랩런트에게 저주와 재앙을 박살내고 고통받는 사람들을 살릴 수 있는 그 힘을 이미 주셨어요. А ремнантам Бог уже дал силу, власть сокрушать все проклятия, бедствия. 그런데 그 힘을 전혀 사용을 하지 못하고 있는 겁니다. Но ремнанты, они не могут применить эту силу. 그래서 서론에 말했던 먼저 가질 건 무엇인가요? 먼저 봐야 될 건 무엇인가요? 이제 내가 미리 준비해야 될 것은 무엇인가요? 다시 한번 확인해 주시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы еще раз могли объяснить и проверить в детях, то есть что следует обрести в первую очередь, что следует увидеть в первую очередь и что подготовить для будущего. 여러분, 저는 저와 여러분이 요게벳 같다는 생각을 합니다. Вот мы с вами подобны похожи на Иохаведу. 사실은 한국에도 랩런트들의 숫자가 점점 줄어들고 있어요. В Корее сейчас сокращается численность ремнантов. 그리고 한국에서 이렇게 좋은 여건이 준비되어 있는데도 불구하고 많은 랩런트들이 교회를 떠나고 힘없는 신앙생활을 하는 경우가 많습니다. И очень много случаев, когда, несмотря на то, что для ремнантов подготовлены все самые лучшие условия, они перестают ходить в церковь, не имеют никакой силы. 지금은 정말 어려운 시대입니다. Настала такая очень сложная, трудная эпоха. 한국보다 여러분이 훨씬 더 어려우실 거예요. И чем в Корее, вам еще хуже. 그런데 요게벳은 정말로 어려운 재앙 시대에
하나님의 렘넌트를 키웠습니다. Но Иохаведа взращивала ремнанта в эпоху бедствий, в самую трудную эпоху. 하나님이 앞으로 이루어 나가실 일을 믿음으로 붙잡고 렘넌트에게 그리스도를 전달했습니다. Она верила в то, что Бог совершит в будущем, и поэтому ремнанту передала Христа. 지금은 너무나도 어렵지만 하나님께서 우리가 기르는 렘넌트를 통해서 전혀 예상치 못했던 새 일을 행하실 거예요. И пусть нам сейчас тяжело, но через ремнантов, которых мы сейчас взращиваем, Бог будет совершать новые действия. 그래서 우리는 렘넌트를 위해서 흔들리지 않는 절대 망대가 되어서 기다리는 겁니다. Поэтому ради ремнантов мы должны стать непоколебимой башней и ожидать. 렘넌트들이 흔들린다고 해서 우리까지 같이 흔들리면 안 되겠죠. Ремнанты колеблются, а если еще мы будем колебаться, нельзя так. 성경에 눈물을 흘리며 씨를 뿌리는 자는 기쁨으로 거둔다고 했습니다. А Библия говорит, что сеющий со слезами с радостью пожнет. 저와 여러분이 렘넌트를 위해 흔들리지 않는 요괴백 같은 절대 망대가 되기를 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы мы с вами были непоколебимыми башнями, как Иохаведа, ради ремнантов. 하나님 시공간을 초월하여 한국에서부터 중앙아시아까지 성령의 바람이 불어 주시옵소서. Помолимся, Бог, превосходя время и пространство, излей ветер благодати, ветер Святого Духа. 눈에 보이는 상황에 속지 않고 렘넌트를 위하여 올인할 수 있는 절대 제자들이 세워지게 하여 주시옵소서. Помоги нам не обманываться видимыми обстоятельствами, не колебаться. 이 시간 함께하는 모든 사명자들과 교회 위에 보좌의 능력으로 역사하여 주시옵소서. Произведи действие силы престола над всеми призванными церквями. 살아계신 예수님 이름으로 기도합니다. 아멘. Молились во имя живого Господа нашего Иисуса Христа. Аминь. 감사합니다. Спасибо. 감사합니다. Благодарим за такое благословенное слово. Давайте сейчас принесем пожертвование, и гимн во время пожертвования будет «Все Иисусу отдаю я». 찬송가 50편 하면서 헌금을 드리겠습니다. Иисусу отдаю я, весь Ему принадлежу. Упование и смирение пред лицом Его вожу. Все я отдаю, все я отдаю, все Тебе, мой Искупитель, все я отдаю, все Иисусу отдаю я, все кладу к Его ногам, суету отверг земную, направляюсь к небесам, все я отдаю, все я отдаю, все Тебе, мой Искупитель, все я отдаю, все Иисусу отдаю я, весь хочу Христовым быть, Дух предвечный да научит знать Христа, Христа любить. Все я отдаю, все я отдаю, все Тебе, мой Искупитель, все я отдаю.
А теперь молитва за пожертвование, молитва благословения помолится пастор Со. 헌금 위해서 소 목사님 기도하시고 축도로 마치겠습니다. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 또 전도학교를 통해서 또 귀한 말씀 듣게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что через школу проповедования мы услышали это драгоценное слово. 오늘 우리 중앙아시아의 랩런트 운동이 다시 시작되도록 축복하여 주시옵소서. Ты благослови нас, чтобы в Центральной Азии началось движение ремнантов. 오늘도 주 앞에 헌금을 드렸사오니 드리신 손길 축복하여 주시옵소서. Мы принесли Тебе пожертвования. Ты благослови все руки, которые принесли Тебе пожертвования. 지금은 우리 주 예수 그리스도의 은혜요, А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа, 하나님 아버지 극진하신 사랑하십니다. всеобъемлющая любовь Бога Отца, 성령님의 역사 교통하심이 действие, руководство, общение через Святого Духа 전 세계에서 복음을 전하는 당신의 귀한 종들 머리머리 над всеми ценными рабами, слушающими Слово, 또 랩런트 사역을 위해서 헌신하는 귀한 종들 над всеми рабами, которые проявляют самоотверженность ради служения ремнантов, 이제로부터 영원토록 함께 계실지어다. да пребудут отныне и вовек. 아멘. Аминь. 감사합니다. 감사합니다. И сейчас давайте проведем форум и единодушной молитвой пастор Ким Димон закончит сегодняшнюю школу проповедования. 지금 포럼 시간입니다. 네. 오늘 순서를 맡아주신 언약교회에서 한 분이 포럼을 해주시면 좋겠습니다. Из церкви Завет, которая была сегодня ведущей, поделитесь кто-нибудь один форумом. Саша. 네. 여러분 안녕하세요. 제 이름은 찬일입니다. 저는 카자흐스탄 알마티 언약제 ремнант입니다. Всем здравствуйте. Меня зовут Жанель, я ремнант из церкви Завет. Через сегодняшнее слово я ухватилась и еще раз услышала то, что я и так до этого знала, то, что во всех церквях есть такие дети, которые ходят в церковь просто потому, что родители туда ходят. Вот родители туда ходят, и детей тоже с собой заставляют ходить, потому что у них нет другого выбора. Продолжай, я потом все вместе переведу. Хорошо. И такие дети, они не имеют сил, потому что они вот просто ходят, и у них нет сил даже помолиться, потому что они вот просто пришли, послушали, ушли, и так каждый раз. И, как сказалось через сегодняшнее слово, христианин — это не тот, который просто ходит в церковь. Это тот, кто слышит Бога и меняется хотя бы в малом. И важно делать акцент на таких детях. Как через сегодняшнее слово пастор сказал, необходимо налаживать контакт с такими детьми, необходимо проводить личные консультации, форум, личное общение. Не только внутри церкви, но и вне ее также. Даже если есть дети, которые слушают и понимают слово, но не молятся, такие дети не имеют силы. И поэтому таким детям нужно помогать. Начать хотя бы с малого, с простого, помолиться хотя бы даже с одного предложения. И сейчас и вправду, как сказал пастор, тяжелая эпоха, потому что дети сейчас, они не имеют сил, они не имеют уверенности, они живут в таком поколении, которое не то что даже спасти этот мир не может, они не могут ему противостоять. Они находятся под воздействием этого мира и не могут просто встать с колен. Живут просто как живут, как и все. Но таким детям нужно помогать, чтобы именно через силу молитвы они могли обрести, вновь восстановить руководство Духа Святого, потому что только в силе молитвы лежит успех. И чтобы они могли победить этот мир, наше новое подрастающее поколение, которое является именно нашим будущим продолжением нашей церкви, необходимо именно помочь им найти те таланты, через которые Бог будет их использовать. И моя тема молитвы — это вот, чтобы стать таким служителем, который сможет именно найти вот эту точку взаимоприкосновения с ними и просто взращивать детей
к самостоятельности, чтобы они не просто слушали Слово, но и могли почувствовать, как Бог их тоже использует через какие-то маленькие дела, чтобы они тоже могли проповедовать, потому что я сама тоже когда-то была ремнантом, и действительно, как сказал пастор через сегодняшнее слово, если ребенок сможет хотя бы один раз проповедовать своим друзьям об Иисусе Христе, он никогда этого не забудет. Я помню свой первый раз, как я дрожала, как я боялась, но я испытала воздействие Духа Святого, Господа Бога, и это действительно незабываемое чувство. Я желаю, чтобы наши ремнанты могли испытать это прекрасное чувство и становиться той моделью, которую Бог будет использовать на местах действия. Аминь. 지금 모든 교회에서 그냥 다니는 교회 그냥 다니는 렘넌트들이 많이 있어요. 그냥 부모들이 다니기 때문에 나도 가보겠다고 이런 렘넌트들이 지금 많이 있어요. 그래서 이런 렘넌트들이 지금 기도의 힘을 가질 수 없습니다. 그래서 기독교인이 그냥 교회 다니는 사람이 아니고 말씀을 듣고 자기 인생을 바꾸고 있는 사람은 기독교인입니다. 그래서 우리가 우리 렘넌트들과 함께 이런 사이를 좋게 하고 포럼과 상담을 꼭 해야 됩니다. 지금 많은 렘넌트들이 말씀을 듣고 그러나 기도를 안 하고 있어요. 그래서 힘을 얻을 수 없습니다. 그래서 목사님이 말씀하시는 것처럼 우리가 렘넌트들이 한 문장으로 기도할 수 있도록 도와줘야 됩니다. 지금 우리 사는 시대가 힘과 확신이 없는 시대입니다. 그래서 렘넌트들이 자기들 일어날 수 없어요. 살리기는 보다 자기들도 이렇게 이 세상을 넘어갈 수 없습니다. 그래서 다른 세상적인 사람들처럼 살고 있습니다. 그래서 우리가 렘넌트들이 선련 인도를 받을 수 있도록 도와줘야 됩니다. 그래서 기도의 힘이 있으면 렘넌트들이 성공할 수 있습니다. 그래서 우리 렘넌트들이 자기 탤런트를 발견하고 하나님이 사용할 수 있도록 준비해야 됩니다. 또 이렇게 지금 기도 제목은 이렇게 앞으로 렘넌트들을 길러야 할 사역자로 될 수 있도록 기도하겠습니다. 우리 렘넌트들이 자립하는 렘넌트들로 만들 수 있도록 기도하겠습니다. 또 렘넌트들이 직접 전도하면 이런 맛을 맡고 인생 그날 마지막 날까지 안 잊어버려요. 그래서 여기 샤넬 렘넌트도 어렸을 때 이런 경험이 있었어요. 그때는 잘 돌리고 근데 전달하고 아직까지도 기억하고 있습니다. 그래서 우리가 렘넌트들한테 이런 경험을 가질 수 있도록 도와주면 됩니다. 네, 우리 렘넌트가 제가 메시지한 것보다 우리 렘넌트가 포럼한 게 훨씬 더 훌륭한 것 같습니다. Чем я послание передала, ремнант в форуме еще лучше поделилась. 네, 우리 올가 집사님 포럼 좀 부탁드립니다. Ольга Мартыщенко, поделитесь форумом. Здравствуйте, спасибо за возможность сказать форум. Сегодня основное местописание — это 2 Тимофея 2:2, в котором Бог нам говорит, что все, чему научен, передавай людям, которые могли бы, способны передать это слово. И сегодня говорилось о материалах учебных и о способе обучения ремнантов по проведению уроков. И на примере Павла показывать детям, как
То есть как познать Христа, как дела веры вести. И сегодня также говорилось о том, что детей нужно научить молитве, и детей нужно научить встретиться с Богом живым. Как это все сделать, самому в молитве получить ответ на это. И все, наверное, Татьяна, все. 포럼을 할 기회를 주셔서 감사를 드립니다. 오늘 붙잡은 말씀은 디모데후서 2장 2절 우리가 학원 복음화 메시지를 렘넌트들에게 가르쳐 줘야 됩니다. 이번에 바울 통해서 그리스도를 알 수 있도록 렘넌트들한테 가르쳐야 됩니다. 또 우리 렘넌트들이 이것을 볼 수 있도록 먼저 우리가 기도해서 응답을 받아야 됩니다. 또 우리 렘넌트들이 살아계신 하나님을 만날 수 있도록 가르쳐 주면 됩니다. 감사합니다. 네, 감사합니다. 포럼 해주셔서 감사합니다. 우리가 Спасибо 다 за 함께 форум. 우리가 이 시간에 함께 기도하고자 합니다. Все вместе сейчас будем молиться. 우리가 이 시간 오직 렘넌트를 위해서 기도하는 시간 가지겠습니다. 여러분 주변에 있는 렘넌트, 여러분이 정말 기도해 줘야 될 렘넌트, 그리고 혹시 내 주변에 렘넌트가 없다면 하나님 내가 바울 같은 렘넌트를 기를 수 있도록 내게 제자를 붙여주시옵소서. 이런 기도 정말 내가 은혜만 받는 사람이 아니라 이 은혜를 전달하는 사람이 될 수 있도록 내 주변에 있는 렘넌트들을 위해서 함께 기도하는 시간 갖고자 합니다. Сейчас мы будем молиться только за ремнантов, будем молиться за всех ремнантов, которые есть в нашем окружении, за ремнантов, которые нуждаются в молитве. И если в вашем окружении нет ремнантов, то я желаю, чтобы вы молились за то, чтобы взращивать таких ремнантов, как Павел. Желаю, чтобы вы не были такими людьми, которые получают благодать, но чтобы вы были такими людьми, которые делятся этой благодатью с другими. 예, 이 시간 함께 기도하겠습니다. Все вместе будем молиться. 하나님 은혜를 감사합니다. 하나님의 가장 귀중한 렘넌트를 우리에게 맡겨주심을 감사합니다. 하나님, 우리가 정말 기를 사람이 없는, 렘넌트가 없는 아버지 이런 공허한 상황에 처하지 않게 하시고 아버지 우리의 영안을 열어주사 내 곁에 방황하고 있는 후대를 보게 하여 주옵시며 한 명의 렘넌트라도 마음에 담고 기도하며 그 사람이 정말 바울 같은 제자로 세워질 수 있도록 여기에 심부름하게 하여 주시옵소서. 이 시간 아버지 함께 기도하는 우리 사랑하는 모든 성도들 사명자들에게 아버지 참으로 바울을 세운 아나니아 같고 아버지 하나님 또 정말 모세를 기른 히벳 같고 아버지 하나님 엘리사를 기른 엘리야 같은 아버지 그런 은사를 부어 주시옵소서. 중앙아시아에서 정말 2, 3, 7, 5천 종족 살릴 절대 제자 전도운동의 지도자들이 일어나게 하소서. 오늘 이 시간이 시작의 시간이 되게 하옵소서. 살아계신 예수님 이름으로 기도합니다. 아멘. 아멘. 네, 저는 여기까지 함께 포럼과 기도했습니다. 우리 노영호 목사님께서 마무리해 주시기 바랍니다. 네, 말씀 주셔서 감사합니다. Спасибо за то, что передали слово. 네, 다음 주는 우리 어린이 선교국의 홍형기 목사님이 말씀을 전해 주십니다. На следующей неделе также будет послание для учителей, а слово будет передавать пастор Хон Хёнги. 한 10분 전에 미리 들어오세요. На минут 10 пораньше подключайтесь. 미리 들어오셔가지고 좀 같이 이렇게 한 주간 동안 응답 받은 부분도 좀 같이 미리 좀 나누시고 교제하는 시간도 가지시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы на минут 10 заранее подключались, чтобы могли делиться ответами, которые получали за прошедшую неделю. 한국에서 9월 16일 화요일인데
아침 한 11시, 10시 반, 10시 반부터, 오후까지, 일산 영광교회에서, 우리 지금 현재, 한국에 나와 있는 그 외국인 사역자들, 목사님, 그 다음에 또 사역자들이 모여서, 중요한 또 나눔의 시간을 갖습니다. 기도해 주시기 바랍니다. Получается, 16 сентября, это будет вторник, начиная с 10:30, значит, в церкви Ильсан Йонгван будет проводиться собрание для иностранных служителей, то есть для пасторов, для служителей, которые сейчас находятся в Корее. 그리고, 또 신학교, 그 다음에 또 전도학교, 피식의 전도학교, 이 부분 놓고 좀 집중적으로, 기도해 주시기 바랍니다. Также я желаю, чтобы вы сосредоточенно молились за школу проповедования, потом за школу проповедования DCK и за духовную семинарию. 네, 우리 신학교에 대해서는 우리 목사님, 문성민 선교사님이 좀 광고해 주시겠습니다. Пастор Мун сейчас сделает объявление по поводу духовной семинарии. 자, 이번 주부터 우리 가을학기 신학교가 시작을 했습니다. С этой недели начались лекции в осеннем семестре духовной семинарии. 자, 다음 주에는 한상수 목사님이 들어오십니다. На следующей неделе приедет в семинарию пастор Хан Сан-Су. 또 이석한 목사님하고 이렇게 같이 들어오십니다. И еще один пастор с ним приедет. 그래서 창세기 강의가 있을 겁니다. 다들 대면으로 하기 때문에 이번 주처럼 저희 신학교로 다 대면 참석해 주시기 바랍니다. В офлайне будет проходить обучение по книге «Бытие», поэтому я желаю, чтобы все могли принять участие так же, как на этой неделе. 그 다음 주에는 한방 송영윤 박사님 들어오십니다. Уже через неделю приедет пастор Сон Йонг с кафедры исцеления по восточной медицине. 그렇게 계속 들어오시니까 기도로 함께 해주시기 바랍니다. Пастора вот будут приезжать так, поэтому вместе молитесь за это. 감사합니다. Спасибо. 네, 우리 그 학교 또 운영하는 행정 또 우리 그 문성민 선교사님하고 그다음에 알마트 임마누엘 교회 그리고 또 우리 통역하시는 우리 따냐 전사님 또 강사님들 여러분들 위해서 집중적으로 기도해 주시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы сосредоточенной молитвой молились за церковь, где проводится духовная семинария, за пастора Муна, который отвечает за административные дела, за переводчика, за всех лекторов, которые будут приезжать. 네, 끝까지 남은 자들 우리 사진 찍도록 하겠습니다. Сейчас, кто остался вот до конца, это все остатки, давайте сфотографируемся. 네, 알마티 언약교회는 다 같이 이렇게 좀 모이셔요. 모이셔 같이. Церковь Завет, все вместе в кучу соберитесь, сфотографироваться. 얼굴 다 나오게 모여주세요. Покажите все лица. 자, 이덕규 목사님도 오셨네. 참, 그리고 또 한 가지 축하할 일이 있어요. 우리 세리게 목사님, 이엘레나 선교사님, 우리 큰딸, 윤희아가, 딸을 낳았습니다. 축하해 주시기 바랍니다. Еще вот в семье миссионера Сергея с супругой Елены у старшей дочери Юни дочка родилась. Давайте поздравим. 네. 할아버지, 할머니 축하합니다. Бабушка, дедушка, поздравляем вас. 자, 우리 사진 찍도록 하겠습니다. 여기 하트 해주세요. Давайте сфотографируемся. 네, покажите 하트. сердечко. 자, 한 번 더 찍겠습니다. Еще раз. 자, 네, 하트 잘 하세요. 네, 하나, 둘, 셋. Раз, два, три. 감사합니다. Спасибо. 네, 잘 찍었습니다. 다음 Все 주에 хорошо вышли. 만나요.